Приветствую на канале Веда Таро постоянных зрителей, новичков, подписчиков и тех, кто первый раз пришел на мой канал. Сегодня я хочу сделать для вас праздничный расклад на Бельтайн. Во-первых, хочу поздравить с тем, что уже Бельтайн наступил. И сделать расклад, который называется «Майский костер». Вообще-то это из разряда раскладов платных, но почему бы не сделать для всех такой подарок. Еще раз говорю, схема расклада не моя, просто увидела у тарологов, которые рекламируют свои услуги. Но вопросы интересные, расклад получается действительно мощным, поэтому давайте не откажем себе в праздничном удовольствии и делаем расклад «Майский костер». Майский костер и Таро Солнца нам в этом поможет. Так, ну давайте. Что-то у нас тут падает. Посмотрим, что конкретно. Бонусом выпавшая карта, это у нас будет итог расклада. Так, хорошо. Хорошо, давайте смотреть. Давайте смотреть. Первая карта, карта огня. Она нам покажет вашу главную задачу, ваша главная страсть и источник энергии. В чем? Ну, девочки, мальчики, здесь вы человек очень мнительный. Очень мнительный, человек эмпатичный, чувствительный. И пропускаете через себя переживания окружающих людей как свои собственные. И, как сказать, это и ваша сила, потому что о вас думают как о сердечном человеке и считают вас человеком сердечным и отзывчивым. А с другой стороны, вы слишком много сил и времени тратите на выслушивание перипетий жизни других людей, и, соответственно, подустали вы уже от этого. И вот посмотрите у нас на карте, что женщина, которая горюет, да, и около нее маги. Потому что маги в славянской традиции, в языческой традиции считаются символом смерти. Получается, что вы сами по себе физически существуете, но сливаете свое время, свою энергию для других, а на себя не остается. Да? То есть получается, как бы для других вы источник ресурса, а для себя вы себя медленно таким образом убиваете. Поэтому давайте посмотрим. Ваша главная задача, в чем она состоит на сегодняшний день? Ну вот смотрите, вам нужно прекратить вот это вот подворовывание. Это же банальные крадники. Надо прекратить подворовывание вашей жизненной силы. Нужно обратиться к своим собственным почвенным замыслам и истинным целям. Нужно проявить определенную волю, потому что, вы знаете, легко расхлестать себя на помощь, даже если она выражается в том, что вы просто потакаете банально вампирам. Но отсечь от себя вот этих вот присосавшихся нужны недюжинные силы. Во-первых, они сопротивляться будут. Во-вторых, вы сами себе будете рассказывать, что вы, ну, как сказать, не хотите людям помочь. Вы знаете, надо четко сказать себе: да, не хочу людям помочь, потому что самый главный человек в моей жизни – это я сам, я сама. То есть ваша главная задача – отсечь всех вампиров. И воспрепятствовать своей вот такой вот страсти помогать, потому что таким образом вы подсознательно хотите казаться в их глазах лучше, потому что вы помогаете. Ну вот помните, ни одно доброе дело не кажется безнаказанным, поэтому помогайте сами себе, помогайте себе сами. Давайте смотреть дальше. Ваша Луна. Что дополняет и балансирует эту задачу? Ну вот две карты вылезли. Ну вот смотрите, вам нужно постараться прекратить щедриться, и вам нужно, как это не банально звучит, завести себе фамильяра. Потому что фамильяр, он как никакое другое существо, очень четко реагирует на всевозможные попытки привязаться к его хозяину. И фамильяр, он на то и поставлен, чтобы бдить расход вашей жизненной силы. И вот посмотрите, здесь вот, девчонки, точно кому-то мейн-кун придет. Обязательно придет, не обязательно черный, но мейн-кун придет. Ждите куночку. И это будет куночка-мальчик. Потому что род вам посылает этого фамильяра. Даже взрослый кот может прийти. Поэтому смотрите, это вам
дар сил для того, чтобы вы смогли сбалансировать свои энергетические потоки. Еще хочу посмотреть. Вы знаете, да, именно фамильяр сделает вас целостной личностью. Именно фамильяр даст вам возможность достичь всего, чего вы хотите. Именно благодаря фамильяру в вашей жизни наконец придет любовь. Именно фамильяр поможет вам избежать вот этого капкана, когда вы являетесь питательной средой для других. Именно фамильяр вам посылается в Вальпургиевую ночь. Девочки, ищите своего котика. Я имею в виду действительно кота, мейн-куна. Давайте смотреть дальше. Солнце, Бог. Что вас зажигает и мотивирует двигаться вперед? Знаете, здесь очень интересные вещи происходят с вашей жизненной силой. Сила у вас прорва немерена. Сила это вас пугает, потому что если вы дадите ей волю, сама эта сила, она будет, знаете как, она, знаете, как сказать, она не культуренная, но не в том смысле, что она дикая, да, хотя да, она необузданна. И вы всячески эту силу подавляете и боитесь, потому что вам кажется, что это признак, ну, скажем так, глубокой древности. Но в древности были динозавры, они были сильны, да? И вы боитесь пробудить вот эту древнюю силу. Почему? Ну, смотрите, это магическая сила. Это магическая сила, это сила ведущей женщины. Почему боитесь? Вы считаете, что это зло. А по факту, смотрите, вы и ваша сила, вы составляете вместе пару. И вот эта вот жизненная сила, которая вас зажигает и заставляет двигаться вперед, вы даже сами не понимаете, что вы живете благодаря вот этим вот мощнейшим запасам вашей жизненной энергии, которая существует. И ваша задача не бояться, а гармонично взаимодействовать с вашей силой. Опять же, Вальпургиева ночь – это вам совет на сегодня, на сейчас. Давайте смотреть вашу землю, богиню. Что станет основой вашего благосостояния? Ну, смотрите, здесь основой благосостояния оказываются древние боги. Древние боги, мужские боги, а древние боги войны. Здесь почему-то Один идет, хотя выпадает карта Перуна. Основа вашего благосостояния, вы знаете, здесь вполне возможно, что ваше благосостояние зависит от мужчин. Но в том плане, что вас обеспечивает отец, может быть, это накопленное дедами достояние, может быть, это муж, может быть, это сын. Но здесь благосостояние идет через мужчин. Здесь вы получаете обеспечение, вы получаете деньги, вы получаете еду, вы получаете кровь, вы получаете материалку от мужчин. Это неплохо и нехорошо. Но знаете как, вы, соответственно, тоже многое вложили в этих мужчин. А здесь вы выступаете почти как берегиня, даже не понимая этого. И вы подпитываете своих мужчин. Но здесь вам идет предостережение. Очень осторожно, потому что берегите здоровье и жизнь ваших мужчин. Единственное, мне хочется сказать. А в принципе, открывайте свою жизненную силу и принимайте свое родовое наследие колдовское. Давайте посмотрим 5-я карта. Майская гроза. Что принесет нестабильность? А знаете, я хочу еще одну карту. Что принесет нестабильность? 2 карты вылетело. Что принесет нестабильность? Вот понимаете, вам в принципе не хочется меняться.
Вам хочется также щедриться, также помогать, также расходовать свои ресурсы. И вы не понимаете, что вы уже подменяете свою истинную человеческую природу нечеловеческой. Вы начинаете незаметно превращаться в неживой природный объект, потому что у вас эти силы воруют. К этому нужно быть готовым, к тому, что вы начинаете уже немножко, как это сказать, окаменевать. Давайте посмотрим, что с этим делать. Ну, вы знаете, я не говорю о том, что тем, кто прибегает к вашим силам, нужно за что-то мстить. Но то, что эту кормушку пора прекращать, это абсолютно точно. Знаете как, пусть сами ловят свою золотую рыбку. Потому что быть солнцем для всех может только солнце. А человек, который пытается давать энергию как солнце, рано или поздно свои жизненные центры обескровит и просто уйдет. Что вам для этого делать? Нужно свою силу принимать. Свою силу принимать и бережно и гармонично через фамильяра взаимодействовать со своей жизненной природой. Давайте посмотрим карту возлюбленного. Что или кто вас поддержит на пути? Девочки, 3-й раз выпадает в раскладе карта ведуньи. В принципе, можно было бы уже и не делать, но девочки, понимаю, да? А мальчики переворачиваете на себя. Ведунья, ведун, колдун. Здесь вас уже, по сути, непосредственно вам говорят, понимаете, вот это вы сейчас, а вот это вы, приняв свою силу жизненную, приняв своего фамильяра и приняв свое родовое состояние. Есть разница в энергетике первой карты и карты ведуньи? Есть. Поэтому выбор за вами. И давайте посмотрим последнюю карту. Прыжок через костер. Прыжок через костер. Какая трансформация произойдет с вами? Ну вот 2 карты хватануло. Какая трансформация с вами произойдет? Пройдет карта трансформации и карта видения или видения. Да? Трансформировавшись, вы начнете общаться с миром духов, с миром природы, с тонкоматериальным планом, и вы сможете явно видеть смысл действий людей и смысл своих действий. Вы сможете видеть мотивацию и сможете наконец-то понимать, какие действия следует делать, а какие не следует. Ну и давайте карту совета. Кувшинка. Кувшинка водяная лилия. Знаете, для вас эта трансформация будет во благо, потому что вы проявите свои силы берегини и во внешний мир, не только в мир своих внутренних чувств и в мир чувств вашей семьи, и вы сможете расцвести, омолодиться и выглядеть моложе своего реального возраста, ухоженнее своего реального возраста, и сможете... Ну, знаете, вот бывает так, да, вот когда змея сбрасывает свою кожу, это линька называется, да, выползает, она оставляет выползок, вот, а новая кожа оказывается яркой, и она требует воды, требует купания. И вот вы знаете, вы как-то вот свежеискупавшаяся змея после линьки, вы сможете гордиться своим внешним обликом, и он будет ярким, манким и харизматичным. Все, девочки, мальчики, поздравляю всех с наступившим праздником. Мы можем праздновать еще сегодня, завтра и радоваться себе, солнцу, своему внутреннему миру и своему магическому мастерству. Я завершила рассказ.